Крыша создает ветровой подпор. Он бьется в крышу и в трубу. Нет, она прогреется. Она в спальне она тоже прогреется. Ну, это надо топить полдня, чтобы она там прогрелась хорошо. Дуб так не наколешь тонко. Вот сосны вниз положил для растопки, а потом дуб. Или там что. Вообще считается, царские дрова это ольха. Ольха, да. Она не стреляет. Вот телевизор.